И всем привет, с вами Вон, и Максим. И сегодня мы будем играть в Compton эм, на карте Interchange DM Мы здесь уже много играем э, и знаем, как ну, вообще нужно играть на этой карте. Некоторые секреты я буду вам рассказывать следующее видео. Да, в видео. Эм... И... Эм... Ненавижу такие моменты. Есть. Уже второй сон, но... Такое чувство, как будто я играю против нуба. А это 61-й левак. Ну, девчонки но 61-й. Давай я на свою страничку зайду, а ты на свою и, и снимем видео на лайфхаус. На лайфхаусе будет слишком много. Ну, давай, цель. давай зайдем и снимем, реально. Потом. А да, потом. Сегодня. Да я видео снимаю, ты что тут... такое? Да ты Да ну, короче, я, я не могу, мне лучше с блоком играть, я не умею с ПМом играть. Да я тебя хотя бы хоть раз или что ли? Нет. А нет. давай расскажем. Давай расскажем зрителям про бах. А, в общем, бах на интерчейндж, когда бросаешь мемотный, все мемотные, а вот этот стол рушится. Ну. Вот, вот так падает на него и все. И все. Что, я сейчас соберу, потому что я, я не, ну, я не хочу тебя, Напрягаться. Только не стреляй. Да ну я хотел в пушке тебя слить. Давай играть. Я один в двенадцать играю. Да ладно. Ты портишь одному игроку КД. Да. Давай быстрее. Сполняй. здесь. Да ну что здесь. ты? Если, а если я стреляю у, у меня, точность больше. Да ну что ты делаешь? Ага. Теперь, ага. теперь я начинаю румить. А мы с гранейдами? Нет, ты шо? Так можно слить легко. А я да? уже бросил. Да я тоже бросил. И я. Ты тупой? Да Договорились а ну, же, ты... на ножах! Да. Сейчас я не буду бежит. стрелять в Дилгрю. С какого Дилгрю? С У меня тоже есть Дилгрю. Так у всех нормальных подсказок должна быть Дилгрю. Опа. Это даже самая калечная Грю. Привет! Я так поднимался, ты меня не заметил. Да. Не заметил, я видел, как я тебя не заметил. А я тебя реально не, не заметил. Так, я просто. ]borg. Да ну что ты делаешь? У меня 15 кп. Да ладно. Все. Короче. Собрались, да? <фе> да собрались. Зажали шив. Да ну. Я что тоже так умею? без Грена. Mm. Да ну блин, ты что такой? Нет. Бич! <laughs> Это спорта. Мы же договорились на ножах. Какого ты меня с поэмом бьешь? А какого, какого ты мне отнял, получается, сколько? Да я вот здесь, наверху, топик. Да, ну я вижу. Давай, спрыгай! бич, почти попал. Одно хп, одно хп. Что? А я попал? Нет, я, попал. я или упал, но в общем у меня одно хп, 17 броньки. Ну я попал. 17 демлю и 17 броньки, одно а хп, капец. да если падаешь, тогда, я думаю, она не отнимается. Да ну, я знаю тактику, только мне не получается ее сделать. Если а бы, если бы этого, как ты говоришь, ладика, была бы... Был бы блок. А то дал мне пароль какого-то, чувака. Причем здесь глок. Как... Мы на ножах играем. Да ну так так с ним удобнее бегать. Да? Я вот тебе не могу попасть просто. Я тоже иногда не могу попасть. Вот видишь? Вот у меня стоп, стоп. У мобильность 83 углок Короче, я играю с PM. PM больше мобильность. <сум> Какая разница. Ирония доли у больше. Ты знаешь, что у Глока мобильность лучше, чем у УПМ? Бей! Да ну как ты это делаешь? Увидишь. Ну хотя бы не. Сейчас Видишь? опять мемотный на мост будет. Да, давай. Кинь мемотный под мост. Вот смотри, смотри, я сейчас встану прямо на мемот. И его спас мост. Да ну что? Шо... Да я случайно. Я случайно. Я случайно. Ну ты что тупой? Может у меня был седьмой килл? Да <свист> ну, а может мы договорились? <свист> ха, ха ты меня не найдешь. Я невидимый. Я с читом. <свист> <свист> Я с читом. <свист> <свист> ага. Ну да. Да ну что ты делаешь? Я случайно. Я тоже случайно. Я тоже случайно. Ой, я нашел четкую нычку. Где ты шляешь? шляешь я хожу. Ты. вот я да. я знаю куда ты идешь так а следующий раунд на ножах? давай следующий раунд где со своей зайду не следующий раунд будет на ножах я не буду будем я хочу с блока я, я на свою зайду а ты на свою зайдешь и все да, да ну что ты делаешь я же забыл что мы не ножи мы прикалывались Ого. Все, давай, я выхожу. У меня ровно 9000. Так, два рейка, один рейк, В общем, все подписывайтесь на мой канал. Э, ставьте лайк, комментируйте. Э, Только хороший. -то Играйте в кого? Э, добавляйтесь в друзья ВК, я вам скину ссылочку. И играйте в Контер И играйте со мной в Контер Буду всем рад, всем. Ну закачу быстрее, уже не интересно. Я уверена, что подписчикам не интересно. Пока!